Итак, смотрите, рецепт от кашля. Берем диск, дальше берем ложечку меда, вот так, неполную, сверху на диск, вот сюда. Раз. Здесь у меня алкоголь 40-градусный. Это может быть коньяк, водка, у меня в данном случае самогон. Тоже вот сюда немножко поливаем прям на мед. Вот. Так, чтобы ваточка прям промокла. И вот на эту область по системе соответствия вот так вот берем и переворачиваем. Вот сюда, вот так вот. Здесь заматываем сверху целлофанчиком. Раз. Вот так вот в круговую. Создаем парниковый эффект, чтобы было тепло. Есть вот такие, может быть, у кого-нибудь есть резиночки, можно сверху одеть, чтобы она не держалась. Если нет, можно это перевязать дополнительно бинтом, либо шарфом, либо варежку одеть. Но варежка пойдет только вот в этом варианте, чтобы зафиксировать целлофанчик. Вот так. Вот так. Раз. И все. Это хороший рецепт от кашля. То есть мы компресс делаем в системе соответствия по методу Суджук. Не на груди, а вот здесь вот. Все, пожалуйста, будьте здоровы. И вот так на 6 часов.